неїстівна піца, етнографічний матеріал із селянського побуту, перетворений на шведських солдат, відкриття пам'ятника відомому футуристу під час виїзду на батьківщину футуризму в Чернянку і головної інсталяції бурлюківського мосту на чотирьох опорах. У Херсоні відбувся 15-й фестиваль «Тера футура. Кожна земля майбутнього присвячується бурлюкам. Цього року 135-річчю батькові футуризму Давиду Бурлюку. Херсонський центр культурного розвитку тотем з'єднав час, простір, чотири міста. України пов'язані з іменами митців авангарду початку ХХ століття. Вічна молодість і новаторство в мистецтві триває і за 100 років. Всі у сад територія цеху колишнього комбайнового заводу перетворена на Урбан Сад. Графіті, інсталяції з металу, омаш у бік футуристів, комета і найвідоміше дирбул щіл Олексія Кручоних. Точка відліку всього, що тут відбувається. Это наше новое креативное пространство. У нас здесь уже была первая попытка. Мы сделали ассамбляж, который называется «Супремати...» супрематическая комета крученых с его знаменитым дыр был шил шил. А вот и мы сделали летом этот ассамбляж, а потом решили эту тему продолжить, чтобы мост был у нас не только виртуальный, но и конкретный. Мост остался в Херсоне. В этом году к нашему большому счастью, и удовольствию получилась такая тема, которую мы назвали Бурлюковский мост. Сначала мы хотели проложить этот мост между Херсоном и Сумы, потому что там у нас есть прекрасные коллеги, это сумские художники, которые работают с темой бурлюка на Семиротовщине. Хутора самого нет, но тема жива. И вот художники, которые подхватили эту тему, а мы уже много лет вот ездим в Чернянку и пытаемся здесь развивать эту тему. И мы решили наконец-то проложить вот такой мост. При этом вот Константин Оленинский, он был на фестивале Терра Футура в 2011 году. Мы тогда познакомились. И вот, знаете, вот 6 лет вынашивали эту тему, что-то вот придумывали. И поэтому решили вот сделать такой Бурлюковский мост. Как бы он между прошлым и современностью, между Сумами и Херсоном. И вот в процессе подготовки получилось, что к нам еще присоединился Харьков, художница Виолетта Терлыга, у которой мастерская, в которой она работает с детками, находится на той, на той же улице, на которой жили бурлюки, и там они учились. И э, смог приехать Евгений Деминок, это потрясающий человек из Одессы, а в Одессе, как известно, бурлюк тоже учился, он там получил образование. В Одессе бурлюки это отдельная большая тема, и у нас мост получился, знаете, не с двумя опорами, а с четырьмя. Получился мост, Сумы, Харьков, Херсон, Одесса. И вот а, мы всех собрали. Вы знаете, фестиваль получился немасштабный. А, вчера, правда, был выезд в Чернянку такой очень яркий, достаточно многолюдный. Чернянка очень радовалась. Вот. Но а, для меня в, в этом году было важно собрать именно людей, которые включены в эту тему. Которые не просто придут, посмотрят, там, повеселятся и уйдут, а которые включены и могут дальше эту тему продолжать. Бурлюківська тема продовжена. У хід пішли стільці, шафи, тумбочки, рештки меблів, знайдених на заводській території, з яких херсонські художники спорудили бурлюківський міст. Але до урочистої, що можна використати такий вираз до всього, що відбувається на авангардному фестивалі, відкриття від спеціального гостя і сум, керівника групи Бурлюк Лофт Костянтина Оленінського, презентація неїстівних піц з використанням у артефактів, які музеям не потрібні, а художникам саме те. Назви народжувались На Пуговички, накладочки Киевской Руси, там сломанные, конская сбруя, скиевская. Вот спинки этих фибул римских. В общем, вещи, которые не нужны ни музеям, ни коллекционерам. И ну, мне они нужны, да. Здесь использованы элементы Киевской Руси, накладочки, и вот этот элемент Скиевского. Э, скифская, короче, какая-то кронская, да и марки здесь тоже классные, уникальные. Было очень интересно участвовать в э, создании названий для этих пицц. Вот как появилась марсагетка скифская, которая, она вот эта вот, да, с солями. солями. Она появилась таким образом, значит, кто-то увидел и сказал: "О, пицца Маргарита". Я говорю, что оно ну, не может быть футуристическое. Давай, пока вспомнил. Клементина Воцкая с черри. Так вот, я поняла, что не может быть имя Маргарита, оно явно не скифское, а использованы именно элементы скифской культуры, скифские находки, скифского периода. Пошла, посмотрела, нашла, что был скифский царь по имени Марсагет. И Константин сказал, что если есть марсагет, значит жена его марсагетка должна тоже быть. И появилась у нас киевская царица марсагетка, поскольку дочь, это дочь, а, дочь, дочь, дочь марсагетовна тогда была бы. И поскольку это элементы конской сбруи, то понятно, что пицца с солями. Костянтин вмонтовує малишку Херсонську Бурлюківський міст, подарунок від художника місту, три фу медалі, ще один винахід сумських митців, нагороди за досягнення, дві Миколі та Давиду Бурлюкам і третю з назвою Бурлюківський міст третього ступені вмонтовуються в інсталяцію, і залишаються в Херсоні. Чому суми? Переїхала родина Бурлюків до маєтку графа Мордвинова, нинішню чорнянку, із хутору Семиротовщина, який не зберігся і зараз там дуже гарна місцина. В сумах є люди, що творили творчую мастерню Бурглюк Лофт и мриют про великий фест. Сейчас такое время, оно требует людей все-таки новаторских наследия новаторов, потому что постсоветская такая инерция она сохранилась и вот, люди там из 60-х, 70-х, 80-х их творчество до сих пор это как эхо, все резонирует и резонирует. И бурлюк он по старинке был забыт, и его там больше американцы, европейцы даже вот, все, вот лет 20 назад помнили. И, конечно, мне эта тема понравилась, потому что он может быть наследием для города Сумы. Там мы сейчас обсуждаем тему бурлюк феста уже. И то есть для города Сумы, например, это могла быть какой-то очень всеукраинской фишкой которую, если бы мы открыли, это ну, это не Гоголь бы был, конечно, по масштабу, но это как бы фест идентификация, то есть там Бурлюк фест, город Сумы, хутор Семиротовщина, мы тоже начали где-то раз, два, три месяца наведываться. Это уже вымерший хутор, но рядом стоит родовое село Рябушки, или Рябушки его по-разному называют, там же, которые основали именно Рябушка и Бурлюк, это два переселенца из Крыма, чумаки, которые, ну, ну, тогда не Сумщина, а Харьковское наместничество, что такое было, или губерния, да, они туда переехали, основали рябушки, и этого хутора нет, он в двух км, в полтора километрах от рябушок. В 60-е годы последние дома были разрушены, но места очень замечательные, очень красивые, какие-то необычные, и мы наведываемся с металлоискателем. И собираем все. То есть все кованы, гвозди. Э -э находим. Находим, кстати, вещи со мной. Пару, пару классных вещей со мной. Да. В июне, да. Ну, мы нашли вот такой крест. Да, это начало 18 века. Как раз время основания села рябушки. И в принципе он здесь сломалось ушка и вполне там мог быть крест бурляков, да и вот такая вот накладочка на коробку из под чая старая бронзовая посеребренная мы ее именуем Око Давида да оно глаз напоминает Хорошо. да это да но это два предмета они как обычно мы все эти секованные гвозди все железки я использую в творчестве 10 октября будет еще и в Одессе выставка, она уже висит в Всемирном клубе одесситов. И там коллажи, коллажи с использованием всех этих элементов. И это как основная вот моя деятельность. Да, то есть сказать, что я там какой-то краевед, историк. У меня тут все синтез на синтезе. То есть действительно мы там и этнографическая была экспедиция, и собирали металлические предметы. И я все эти предметы перевожу какие-то новые форматы там в краеведческое плюс современное искусство. Збір артефактів металошукачем, з яких потім печуть футуристичні піци це ще не все. Костянтин збирає етнографічні матеріали з селянського побуту, а потім ці речі використовує для створення нових арт-об'єктів. За легендою, Давид Бурлюк розповів американському виданню легенду: Сім шведських рот були окружені в лавушки глибоких оврагов і розмітав свої чугуни сіли, сложили здесь. Скандинавські кості. Сім'ротовщина, сім рот короля Карла дванадцятого. Насправді немає підтверджень, що це дійсно сталося, але для художника це привід пофантазувати стерті межі між історією, живописом і кіно. Це не совсем легенда, тому що перевірити ми не можемо. Я провернуть, да, ну это возможно. потому что действительно это была Северная война, это перед Полтавской битвой в 1709 году. А шведы уже в 1708 удивительно, они пришли с Брянской области, там, с Беларуси, спустились в Украину, и они же промаршировали по Сумской области нынешней. И они в этих местах действительно наводили в общем, страх на людей, и это могло быть. То есть эти семь шведских род действительно могли попасть. Хто може вказувати художнику? На всі питання одна відповідь. Я так бачу. Проєкт Все, як у людей, віолети, терлиги, ляльки з поведінковими ролями, які трапляються практично щодня у житті кожної людини. Звісно, бути одразу кажуть, ну, що це таке? Що це за папа, що це за мама? А я так віжу. Лялька как неясный спомен про свои желания. Виолетта просто детей, яких которые их живопису, приносит ей ляльки, иногда их нерештки, и тогда начинается творческий процесс. Тема кукол ⁇ это она такая, знаете ли, метафизическая. Что там в ней есть? Вот. Если заяц меховый или мишка, ну как-то человек себя не сильно ассоциирует. А когда есть кукла, уже ну, какие-то образы сразу полет фантазии, вот и ну, так как я работаю с детьми, мне часто приносят с собой игрушки, вот и некоторые куклы, ну просто невозможно не взять и сразу какой-то прямо круговорот мыслей я иногда брала на прокат, а потом, ну мне начали приносить игрушки поломанные все, ну как художник я думаю всегда знаешь что с этим сделать, ну много образов много багато ідей, Ну да, є куди двигатися. Ще одна опора Бурлюківського мосту Харків. На вулиці Пушкінській мешкала деякий період родина Бурлюків. Це одна точка дотику, і інша дух футуристів не чужий і нинішнім митцям. Бурлюки какое-то время, они тоже жили в Харькове, на улице Пушкинской. Кстати, вот именно на Пушкинской у меня мастерская художественная. То есть, знаете, такие параллели интересные. И все-таки, ну вот, наверное... Наш 21 век и там начало 20 века, да, здесь начало 21 уже, собственно, есть мост, да, какие-то годы, ну, скажем, в наших, нашей стране нам не давали, ну, как бы выдохнуть, вдохнуть что-то современное, увидеть где-то. Все равно художники, они не дремлят. Вот. И вот сейчас, когда все, в общем-то, возможно, мы ищем какие-то параллели, как это люди делали. Оказывается, они тогда ну, были настолько креативные, и ну это не убить никакими запретами, никакими правилами. То есть художник он как поэт. Кто может диктовать поэту? В Одесі Давид Бурлюк навчався в художньому училищі два роки з перервою у 10. Точка перетину часу і простору. Спешіал-гест тера футура Євген Доминок. Людина-легенда, письменник, історик, культуролог, який досліджує історію Одеси, тему футуризму вивчає, знаходить нові факти, знає нащадків, єлейців в Америці і Празі. Пише статті і книги, а слухати його можна годинами. Нет. как-то вот близки футуристы своей, наверное, какой-то вечной молодостью, своей такой неуемной энергией и своим стремлением познавать все новое. Ну вот так получилось, что я, я пишу об Одессе, об одесситах, о людях, которые с Одессой связаны. И Бурлюк же окончил в Одессе художественное училище вот и я стал интересоваться судьбой его родственников потому что если о нем более-менее известно хотя тоже опять же об американском периоде не так много известно я написал большую статью американские адреса Давида Бурлюка объездил практически все его точки в Америке познакомился с его внуками и правнуками там и вот после этого я стал интересоваться судьбой Николая Бурлюка вот чего я приехал в Херсон одна из причин потому что он именно здесь ну, ушел из жизни он здесь долго жил у него здесь родился сын Людмила и Бурлюк И я приехал в Прагу, нашел там ее родственников, родных и выпустил вот эту книжку Новая о Бурлюках». В Праге есть семейный архив, две сестры Бурлюка, Людмила и Марианна, жили и умерли в Праге. И э, об их судьбе было почти ничего известно. И, к счастью, судь... э, семейный архив э, сохранился, и в нем совершенно уникальная фотография вот того же Николая Бурлюка. До этого не было ни одной соверш... нормальной фотографии Николая. Николая Владимира. И я на, на, на основании этого архива сделал эту книгу «Новое о Бурлюке. И вот вот так вот шаг за шагом, когда ты погружаешься вот в эту огромную Бурлюковскую семью, все-таки три брата, три сестры и все так или иначе причастны к искусству а ты начинаешь так или, так или иначе затрагивать их друзей. А Бурлюк, по-моему, дружил со всеми известными людьми того времени. А если не дружил, то старался дружить и так далее. И вот, конечно, так я и пришел к дочери Маяковского, Патриция Томпсон. Она, к сожалению, умерла в прошлом году. Она жила в Америке, она была долгожителем, она прожила почти 85 лет. И она написала книгу воспоминаний Маяковский на Манхэттене, на английском. И вы знаете, так интересно, Ей мама рассказала о том, что она дочь Маяковского довольно-таки поздно, уже в 80-е годы. Сама Элли Джонс, которая и родила Маяковскому дочь, боялась об этом рассказывать, потому что она боялась руки КГБ, длинных рук КГБ. И только после перестройки она и дочери рассказала и стала говорить, что она она родила Маяковскому дочь, что у них был роман, они приезжали несколько раз в Москву и действительно дочь Маяковского Патриция на него похожа, ну ну буквально, она такого же роста практически, она очень высокая и она ну, очень похожа на нее, то есть сомнений быть не может. И она очень долго не хотела, не хотела мириться с тем, что она вот дочь знаменитого человека, потому что у нее свои амбиции, она профессор, она пишет книги, а в конце концов она уже просила говорить, что просила называть ее Еленой Владимировной Маяковской. То есть она к нему пришла и даже начала учить русский. Вот, вот э Круг, маяков, круг Бурлюка настолько велик, что и Хлебников, и, и Крученых, тот же Лившиц, тот же Исаак Бродский, масса-масса-масса людей. И вот, занимаясь вот его друзьями, рождаются и стать, новые статьи. Мы в Одессе в прошлом году открыли две мемориальные доски к самому Бурлюку и Велимиру Хлебникову. Он приезжал в Одессу два раза, и мы пригласили его единственную на сегодня такую самую близкую родственницу, это внучатая племянница. У самого Хлебникова не было детей, а, но у его сестры Веры, младшей сестры, а, был сын Майми Турич. И вот его дочь Вера Хлебникова приехала в Одессу, мы с ней подружились, и она живет в Москве и в Италии. И вот мы в, в прошлом году, нет, вру, в этом году в «Новом мире» в московском журнале опубликовали большую статью «Хлебникова и Украина». Она нашла старое письма не опубликованное. Я нашел в Одесском архиве Діла Олександра Хлебникова брата, і ми сделали большую статью об этом. Так получается, що через бурлюка ти можеш прикоснутися чуть ли не ко всем известным людям того времени. Після знайомства з історією Херсонської області Євген був вражений тим, скільки шарів історії людства відкривається. А з футуристами окремі враження. Маніфест був написаний у Чернянці. Олексій Кручоних жив у Херсоні. Футуристи епетували публіку в народному домі. Фактів безліч і зверхність Одеситів уставлені до інших міст може бути невиправданою. Одесситы, они же всегда смотрят на всех немножко свысока, потому что вот все, все у нас, все у нас. Но на самом деле не все у нас. Тут какая-то совершенно фантастическая история. В общем, нужно приезжать сюда и, и надолго, потому что и, и работать в библиотеке, и ездить по местам. Вот я хочу сегодня поехать в церковь, где похоронен Потемкин, потому что для нас это знаковая фигура. потрясающая історія у Херсона і особенно історія, зв'язана з футуристами, тут же всі, тут були всі, поэтому тут треба всім скрупульозно займатися. Чорнянка є точка перетинання координат. Всі тера обов'язково навідуються до села. Місцеві жителі звикли до людей у денацьких костюмах, які стали перепусткою на поїздку. Чорнянці знають ім'я Бурлюка і що таке футуризм. Костюми у стилі Татліна – народчинка, художників, що намагались привнести авангард на театральну сцену. Ось як все Збувалось відеоролик відзнятий центром культурного розвитку «Тотем». Привид футуризму блукає чорнянкою. Повторім! Работаем, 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 Фактически работаем, работаем. Практически как киса. Это переведение э, э, на казахский язык э, известного стихотворения Дырбулшил и в гимне. Дырбулшил Впереди Константин с металлоискателем. Прошлое тесно, Академия и Пушкин, Непонятней гнероглифов бросить пушки на Нет! Достоевского. Нет! Толстого и прочих с парохода современности. Нет! Учасники фестивалю встигли встановити пам'ятник відомому футуристу побувати біля бурлюківської стіни на підвалах графа Мордвинова, які дійшли до нашого часу. Костянтин Оленінський і тут не втримався, створив футуристичний металошукач і ним знайшов різні старі предмети. Скільки б інформації не було в інтернеті, скільки б нових книг не виходило, говорити про бурлюків і чорнянку треба. І тера футура не лише ще раз нагадує про це, а стає майданчиком для художників-новаторів, дослідників. спальщины футуристов. Очень, конечно, логично и здорово, что в год 135-летия Давида Брулюка э, «Тотем» проводит э, фестиваль «Терра Футура». Если и есть чем с Херсонской земле гордиться, то это, конечно, чернянка и футуристами, которые там себя так активно оказали, что, в принципе, мы можем очень вполне правомерно считать себя родиной футуризма. Российского или украинского – это сейчас, конечно же, разменная монета в политических играх. Тем не менее, это люди творили на нашей земле, и мы не можем об этом не говорить, и мы это пропагандируем везде и всюду. К сожалению, вот вчера в, в экспедиции в Чернянку мы выяснили, что молодое поколение, школьники этого не знает, и какой восторг они испытали, когда мы не поленились между всеми нашими фотосетами сумасшедшими а уделить время этим маленьким слушателям и рассказать, что они живут в, в грандиозном месте. И их реакция была, наверное, самой большой наградой нам всем, потому что они за нами ходили, задавали вопросы и уходили с горящими глазами и кричали: «Переезжайте еще», потому что важно, важно таких маленьких поселках, таких, в общем-то, периферийных местах, знать, что ты, тебе есть чем гордиться еще таким грандиозным явлением, как футуристы. А, то есть фестиваль, а, кроме того, что он связан с артом, всегда несет эту важную пропагандистскую просветительскую миссию. Об этом нужно говорить. А, нам кажется, что это очевидно, что все читают, все знают. Теперь, когда есть доступ к интернету, отнюдь. А, нам не стоит забывать о том, что эта информация не для узкого круга знатоков, а для всех. И а, Такие вещи здорово устраивать не только раз в год, а без конца об этом говорить на всяких культурных мероприятиях. Тем более, я же говорю, юбилейный год. Ну и еще один приятный сюрприз – это то, что к нам приехал Костя Ленинский, знаменитый стрит-артист. И я не знала, для меня тоже было открытием, что он основал творческую группу у себя в Сумах на родине Бурлюков «Бурлюк Лофт» и тоже занимается активно пропагандой и промоцией творческой жизни, творчества деятельности этой замечательной семьи знаменитой, он привез свои работы, свои проекты, очень интересные, ну Коста вообще сам по себе очень интересный человек, и что для меня как человека еще с музеями и с пропагандой наследия нашего исторического важно, он занимается этнографией. Вчера реально за пять минут ну не за пять, конечно, а где-то минут, наверное, за полчаса, человек сумел найти с помощью металлоискателя еще несколько предметов, связанных с той эпохой. То есть не только мы развлекались и веселились, да, но с помощью Косты мы еще что-то обнаружили в районе Чернянки. И эти предметы могут стать дополнением к пониманию времени, того времени, в котором жили эти люди. Поэтому Косте большой респект, да, большое уважение за то, что он потратил свое время и собирает эту коллекцию, потому что только на энтузиастах держится вот эта вся просветительская деятельность. Херсонці сказали своє слово: бурлюківський міст, створений центром тотем та художниками, залишатиметься в урбансаді. Він буде законсервований на зиму, а навесні розпочне сезон створення нових арт-об'єктів, відкриття нових імен, розвиток і продовження футуристичних підходів художників, поетів, письменників початку ХХ століття і знову стане місцем спілкування митців, культурологів, мистецтвознавців не лише нашого міста. За склянкою, як цього разу, запашного чебрицю, привезеного Костянтин. Но Малинінським з батьківщини Давида Бурлюка Сумщини, де немає будівель, але ростуть цілі поля корисної рослини. Вулиці різних місць України сходяться у Херсоні і можуть розповісти.